Это был вполне обычный рейс из Ленинграда на северо-восток, в сторону заполярных городов, первый рейс после летнего отпуска. Но необычным было то состояние, в котором пребывал Смолин. Самолет, оторвавшись от бетонированной полосы, пошел ввысь, и Смолин всем своим существом по-особому чувствовал этот отрыв, словно уже давно, долгие годы, ходил по плоскому миру с опущенной головой, и вот вновь обрел способность парить, устремляться в небо. От членов экипажа не ускользнула перемена, происшедшая с ним. «Командир, я вижу, прекрасно отдохнул», — первым заметил Альшевец. «Да, отлично», — поддержал его Галимханов. «А разве мы хуже?» — обиженно вставил Шейкин. Он свой отпуск провел вместе с Аленой. Ездили по Закарпатью. «Нет, разумеется, но командира словно распирает. Любопытно бы узнать, что?» «Выиграл в лотерее электробритву, Харьков», – пошутил Смолин, чувствуя, что ему не отмолчаться. «Только-то, по вашему виду можно подумать, «Жигули». А откуда у него над бровью эта отметина? Прежде, по-моему, не было. Ударился о косяк. Этого шрама, командир, так не доставало для вашей бороды, засмеялась Алена. Борт-инженер Геннадий Луков, заменивший Аркадия Кудреватых, был новичком в экипаже и не решался участвовать в общем подтрунивании. Смолину в этот рейс не довелось побывать в Норильске, увидеть Лену. И тем не менее ощущение переполненности, очень точно подмеченное ребятами, не оставляло его и в последующие рейсы. Ведь нынче каждый полет туда, на северо-восток, в Заполярье, был для него началом сближения с человеком, с которым он мысленно попрощался навсегда. В душе рождалась надежда на сближение, которое пусть и не сразу, пусть нелегко, но произойдет, должно произойти. Потом ему часто приходилось бывать в Норильске, и он подолгу бродил по его улицам, проспектам. Норильск четкостью планировки, зданиями, каменными, добротными, и в самом деле походил на Ленинград. Только дома здесь были приподняты над землей на сваях. От теплых, обогреваемых помещений грунт мог оттаять. Жители строго следили, чтобы так называемые подвалы, пустоты, продуваемые ветром, ничем не захламлялись. Время от времени проверяли температуру вечной мерзлоты. Ведь если случится потайка, сваи осядут, и многоэтажное здание рухнет. В городе много красиво оформленных магазинов, кафе, школ, театр, прекрасный плавательный бассейн. Окрестности в летнюю пору отдаленно напоминали Северный Кавказ в районе минеральных вод. Та же равнина, на ней горы с округлыми вершинами, неудавшиеся вулканы, как их называют. Смолин осмотрел огромные карьеры, где открытым способом добывают руду для комбината. Побывал на Талнахе, в зоне отдыха норильчан, Вальке, с его крошечными рощицами из карликовых лиственниц и берез. Он даже проделал путь от Дудинки к Норильску по самой северной в мире железной дороге, где скорость поездов не превышает 30 километров, потому что под шпалами та же вечная мерзлота. У частых полустанков, окруженных озерами, болотами, норильчане шутили, что на каждого жителя здесь приходится по 2 озера и по 2 болота. Северные склоны гор даже летом в толстых сугробах, а рядом с железной дорогой велась нитка газопровода, приподнятого над землей. Соседи по вагону рассказывали, что этот газопровод послужил непреодолимым препятствием для многих тысяч диких оленей в период их миграции от тайги к океану.
и обратно. Они натыкались на него и замирали, страшась перепрыгнуть через барьер, прежде в тундре невиданный. И жители города, поселков, милиция и дружинники все были мобилизованы, чтобы помочь животным. Сооружали через те трубы настил, покрытый мхами, кустарниками, и сгоняли к тому месту стада как только могли, даже вертолетами. Смолин не разыскивал Лену специально, не наводил о ней справок, где она живет и где работает, пребывая в полной уверенности, что рано или поздно встретит ее. Город не настолько велик, чтобы разминуться, ведь ныне их разделяли всего лишь эти дома, эти улицы, разные часы прогулок, а то непреодолимое, что стояло между ними стеной, исчезло. И однажды ему повезло. Он увидел женщину, шедшую впереди него и задержавшуюся у витрины книжного магазина. Из кармана ее пальто торчал свернутый трубочкой журнал «Вокруг света», а в правой руке сумка для покупок. Смолин угадал, что это Лена, хотя в ее внешнем облике было мало чего знакомого, разве только пряди светлых волос, опоясывающих ухо. Никогда он не видел ее в этом демисезонном пальто с длинным седоватым ворсом, в унтайках и меховой мужской шапке. Стоял конец сентября, и незакатное летнее солнце с каждым днем все глубже погружалось за горизонт. С океана задували холодные ветры. Пошел следом. Женщина торопилась. Заглянув в продуктовый магазин, купила бутылку молока и несколько коробок сыра «Янтарь». В овощном киоске зеленого луку и яблок. Бегло осмотрела еще одну книжную витрину, где ее, видимо, ничего не заинтересовало. Несколько раз она оказывалась в полоборота к Смолину, и теперь он уже не сомневался, что это она, Лена, но не окликал ее. С сильно бьющимся сердцем шел следом. Ему нравилось наблюдать все ее действия, видеть ее озабоченность. По пути был еще один овощной ларек, к которому она только приблизилась, глянув на прилавок через головы покупателей. Там был тот же лук, те же яблоки. И далее пошла уже решительно, не намереваясь больше задерживаться. Смолин прибавил шагу. Теперь он от нее был совсем близко. Если протянуть руку, то коснулся бы ее плеча. И в этот миг им снова овладело сомнение. А вдруг это не Лена, другая женщина, просто очень похожая? Тихо позвал ее. «Елка!» Женщина быстро оглянулась и некоторое время глядела на Смолина, совершенно его не узнавая. Наконец произнесла: «Митя, вы?» «Да, я». Стояли, разглядывая друг друга. Она с изумлением, он, волнуясь. «Здравствуйте, Лена». «Здравствуйте. Как вы здесь оказались?» «Норильск теперь на моей трассе, и я в нем не первый раз». Он не признался, что бродил по городу в надежде увидеть ее. И потом мне было известно, что вы здесь, так что для меня эта встреча не такая уж неожиданная». «От кого известно?» «Да так, случайно». Медленно пошли рядом. «Ничего, если я вас провожу немного?» «Ничего». Говорить было трудно. «Значит, вы теперь летаете в Арктике? Добились своего?» Задумчиво произнесла Лена. «Да, я к этому стремился, но что вас сюда потянет, я никак не думал». «Наш город ничуть не хуже других, может и лучше. Вы рассуждаете, как коренная норильчанка. Тот, кто прожил в Норильске хотя бы одну полярную ночь и не удрал, уже коренной». Лена замедлила шаг
и остановилась в нерешительности. Смолин почувствовал, что он стесняет ее. Она идет туда, где его присутствие нежелательно. «Извините, мне в эту сторону», — указала она на дом с широкими окнами, находящийся в центре квартала. «Вы тут живете?» «Нет». В ее глазах отчуждение, явное желание, чтобы он понял, у нее своя жизнь, ни в чем от него не зависящая. «Если вы еще не все закупили, давайте я вам помогу», — несмело пошутил Смолин. «Вдвоем это делается, как вам известно, гораздо быстрее». Лена усмехнулась и проговорила холодно: «Мне нужно взять из детского садика сына. Я и так уже задержалась, а нянечки сердятся, когда родители приходят неаккуратно. Прощайте». «Прощайте. А можно мне с вами?» Лена недоуменно пожала плечами. «От кого вам все-таки стало известно, что я в Норильске?» — спросила она, глядя ему прямо в глаза. «От Славы Саркисова. Встретились случайно на берегу, в том самом месте, где когда-то я с вами познакомился. Помните? Вы что же, все еще бываете там?» «Да, с небольшим перерывом, правда. А теперь каждый отпуск провожу там». Лена все еще глядела ему в глаза. «Ну, идемте». Когда они подошли к зданию, то увидели, как из широкого окна на них, прижав нос к стеклу, глядит мальчишка. Сорвался с места и встретил их уже у дверей. «Мама, что же ты так долго? Все уже ушли, я один». «Задержалась, делала покупки. Могла бы и потом купить. А кто этот дядя?» «Кто? Один мой знакомый». «Дядь, вы пилот?» «Ты бы оделся побыстрее. Долго ждал? А чем занимался? Почему не в колготках? Сегодня тепло». «И вовсе не тепло». «Да не нужны мне эти противные колготки. Я пойду в брюках». «Наденешь поверх и брюки. На улице ветер». «Где ветер? Когда нас водили на прогулку, то не было никакого ветра». Он снова взобрался коленями на диван к окну. «Не ягози, одевайся. Так мы еще дольше задержим нянечку». Вышли на улицу. Мальчик держался за руку матери. Смолин глядел на него, ни на минуту не сомневаясь, что это его сын, и волновался. Страшно волновался. Не знал, о чем говорить, не знал, как себя вести. Чувство, прежде им не испытанное, тайное ликование, переполняло душу. Хотелось сгробастать этого непослушного мальчонку, крепко прижать к себе, осыпая поцелуями, и кричать на весь мир: «Это мой сын, сын!» Предложил Лене сдавленным голосом: «Давайте я понесу вашу сумку». «Спасибо, мне не тяжело». «Ну, а как тебя зовут, малыш?» «Я не малыш, я в средней группе. Разве мама вам не сказала, как меня зовут?» «Нет». «Колей, а вас?» Он задрал голову кверху. Смолин быстро глянул на Лену. Ее лицо оставалось спокойным, невозмутимым. «Это дядя Митя. Я тебе, по-моему, уже говорила». И она потянула сына к себе, чтобы он не угодил под ноги прохожим. «Не говорила. Дядя Митя, вы куда летаете?» «В Ленинград». «В нашей группе есть Шурик Маслов. У него папа пилот, так он летает в Красноярск». Иногда на проспекте, по которому они шли, Лене встречались знакомые. Они здоровались с ней, называя ее по имени-отчеству. Видимо, родители ее учеников, предположил Смолин. Ему хотелось так многое узнать у нее, да и самому высказать все, что накопилось. Но он понимал, что это не к месту. Всего сразу не узнаешь, не выскажешь, да еще при ребенке. И сердце колотилось все сильнее, язык точно онемел. Зато у матери с сыном было много тем для разговоров. Упоминали какого-то Стасика, которого Коля обидел и у которого все еще не попросил прощения. Вместе старались припомнить
куда закатился мяч, купленный накануне, ведь уже всю квартиру обыскали. Сын спрашивал про разные разности, приходившие ему в голову, а мать терпеливо объясняла и улыбалась иногда его несуразным вопросам. Смолин слушал и понимал, как переменилась Лена. Это была уже не беззаботная девушка, с которой он познакомился несколько лет назад на песчаной косе, а женщина с ее сложным миром радостей и горестей, ответственностью за воспитание сына. Остановились у одного из подъездов. «Вот мы и дома». Лена протянула Смолину руку, явно не намереваясь пригласить его к себе. «Лена», — заговорил он, с трудом подбирая слова, — «может, мы когда-нибудь встретимся?» «Зачем?» «Мне это нужно, очень нужно». Коля, воспользовавшись тем, что взрослые позабыли о нем, отбежал в сторону, где копошились его сверстники, сооружая домик из палочек. «Я не уверена, что нам это нужно», — холодно ответила Лена. Он для нее был чужим, совершенно чужим, но все в Смолине противилось этому, не соглашалось. А вдруг эта отчужденность только внешняя? Кто знает, о чем Лена думает сейчас? Ушла же она от Альберта Кириллыча? Ушла. И зачем-то приехала в этот город, на север, о котором они так много говорили. Пусть все это только догадки, еле уловимые связи, но ведь они есть, есть. Вы ничем не рискуете, если еще раз повидаетесь со мной. Разумеется, но мне не хотелось бы заводить разговор о том, что уже забыто. А мы и не будем говорить о прошлом. Мы будем говорить о настоящем. О настоящем? Да, ведь могло так случиться, что мы прежде не были знакомы. Встретились только сегодня, здесь, в этом городе. И вот я, увидев вас, захотел с вами познакомиться. Нет, Митя, прошлое не вычеркнуть, а к знакомствам на улице у меня довольно определенные отношения. Прежде вы относились к этому свободнее. Что было прежде, то невозможно сейчас. Лена, я не настаиваю, не имею на это права, но я прошу вас, это просто необходимо. Без этого невозможно жить дальше. И я вам откроюсь, что встретил вас сегодня не случайно. Вот уже месяц, бывая в Норильске, я хожу по улицам в надежде увидеть вас. Разве вам еще не все ясно в том, что произошло между нами? Не ясно, далеко не ясно. С минуту она пристально глядела на него. Хорошо, когда мы встретимся? Сегодня уже не смогу, надо в аэропорт, скоро обратный рейс. Буду здесь через 2 дня, разумеется, если позволит погода. Вы не дадите мне свой телефон, рабочий или домашний, все равно. Когда-то вы прекрасно знали мой домашний телефон. Вновь усмехнувшись, произнесла Лена с горечью. Да, но, вырвав листок из блокнота, она записала ему номер. Я позвоню вам сразу же, как прилечу. Где мы увидимся? Могу прийти сюда, к вам. Дом я запомнил. Нет, не надо. Тогда на том самом месте, где я окликнул вас сегодня. Я согласна. До свидания. Лена позвала сына и ушла, а Смолин еще долго глядел на дверь, скрывшую их.